Ну вот, я набрала, как обычно, 40 игл в работе у меня. И начну с серединки, чтобы было, ну, удобно. Мне нужно 2 декера трехушковых. Я беру, снимаю 3 петли, соседние 3. И вот эти вот первые, в принципе, не важно, с какой стороны мы начинаем перекрещивание, но если мы берем уже в одну сторону, значит мы всегда будем перекрещивать в одну и ту же сторону, начинать. И я перемещаю 3 петли левее на одну петлю и помещаю на иглы. Эти, которые я сняла с левой стороны, я их должна тоже переместить на одну иглу. Но получается так, что я навешиваю на 2 петли, которые я уже переместила. Для ориентира, чтобы как бы вот не путаться, мы должны понимать, что с 2 сторон у нас остаются пустые вот эти вот иглы, которые будут формировать наш накид, ну и, соответственно, вот эту вот дырочку будут делать. Повторим рисунок вправо и влево. Оставлю я 2 петли, как бы как они есть, и повторю свой рисуночек. Или давайте 3. 1, 2, 3 оставим, чтобы побольше было расстояние. То же самое. Снимаю на 1 декер, на 2 декер и перемещаю на одну иглу. То же самое и здесь. Так, все иглы в рабочем положении обязательно должны стоять. Ну и для симметрии мы тоже отступаем 3 иглы и снимаем сначала 3, 3. И будем перекрещивать все в одном направлении, в одну сторону. Я не навесила коготки, в принципе, у меня хорошо и так провязывается. Так, и провяжем 2 ряда. Провязали 2 ряда и повторяем наш рисунок. У нас будут такие вертикальные полосы, ажурные. Их можно как и отдельным узором сочетать, так и использовать, так и сочетать с каким-нибудь дополнительным, там, с косичкой, с колоском, с другими видами ажура в изделии. Так, было бы, конечно, неплохо надеть коготки, что я и сделаю. И продолжаем также делать наш рисунок.
снимем образец наш и оценим результат. Действительно получился очень нежный, ажурный такой рисуночек и очень легкий. Легко его делать и получается достаточно милым. Спасибо всем за просмотры. До встречи в следующем видео. Всем пока!